Вместе со мной, в инспекции ГАЗ, вместе с представителями МАКО и архитекторами, которые проектируют этот дом, будем встречаться и смотреть все нормы ДПН. Мы взяли в ПТИ то, что было с 69 -го и 71-го года. И на сегодняшний день не определено ни придомовая территория. На сегодняшний день у компании МАКО есть только на снос и подготовительные работы. Сегодня у них еще нет документов на строительство. И... А что же они с мы... забором огородились на нашу территорию? Пусть свою и так... дома уже было до вот во, во, во вторник в 11 часов мы будем именно об этом смотреть, и я покажу, и сейчас мы вот инициативной группой вместе с журналистами пройдем, я тоже покажу те отводы, которые были. У каждого дома есть территория. Я как был раньше директор Украины, СДПН. Если будет нарушена хоть одна норма, то мы не будем выдавать дозвил. Пока мы жильцами не отработаем все нормы, дозвел мы выдавать не будем. Поэтому никто на нарушение идти не будет. И то, что касается по соседним домам, то, что переживали жители, инсталь газовые колонки. На все будем делать заключение. Дополнительно с компанией МАКО мы договорились, что мы будем заказывать обследование соседних домов, чтобы жители не переживали и не было вопросов, что строительство или газоват может как-то повлиять. Все эти вопросы будем прорабатывать и разрабатывать. И Донецкий городской совет что не имел права не выделить землю под существующую гостиницу. Если бы мы выделили нас на свободном участке, это одна ситуация, где необходимо было провести общественное слушание. Мы выделили не больше ни одного квадратного сантиметра, чем было у территории гостиницы 1971 года. Да Неправда. Не не если... В 2002 году если было 0,32 га. Да. Если, если есть такой документ, так мы так сейчас тяпать. тоже пройдем, Шу вы это покажете. На, на, сегодняшний день мы именно будем обсуждать с жителями, чтобы они на своей территории ставили и детские площадки, чтобы людям было играть. И они не против заложить, может, даже не одно, а три. То есть все это будем обсуждать. Вот на вторник на 11 часов мы договорились. Это же тоже пока не обсуждаем. Это сейчас считают проектировщики. И во вторник они когда посчитают, какая может быть инсталляция, сколько территорий для этих может там будет 17 этажей может 15 может и 10 это сейчас нельзя сказать только проектировщики после того как делают все расчеты и тоже вам их покажем будет какое-то принято решение вы знаете мы уже не